Сотвори мир.
тем же поклоняемся предневному воскресению Твоему, Господи, слава Тебе! Апостоли, видевши воскресение, свидетеля о чудях, уся поющих хвалу ангельскую, сия слава есть церковная, сие богатство царствия, пострадавай нас ради, Господи, слава Тебе! Аще и я отбыл, если Христе от беззаконных мужей, но Ты ми, если и Боги, не постыжнуся, объект был, если и Бог плещено, не отбираюся, на Христе пригвожден был, если и не Твою, восстанием Твоим хвалюся, светька Твоя, живот Твой, всесильней человека, любче, Господи, слава Тебе! Советское пророчество, и исполняя Христос величественное, в сегодня свое учеников открылось есть, хвалимо, показуя себе и славимо Христос Отце, же и Духом Святым, и не уба бесплодно, яко слово, посередите же нас ради воплещенно, и увешвленно, яко человека, и воскресша со властью, яко человека любца. Слышал я сего от Христе, яко же восхотел я сей, и скорбетал я сей смерть, яко Боги и Владыка, и воскресла я сей тридневица, воскресив Адама от Адамовых уз и тлений, адовых уз и тления, забуща и глаголюща, слава воскресению Твоему, едине человека любче. Воссияй, Господень кресте, светолучная молния Твоя благодати в сердца чтущих Тя, и благоприятную любовь приемлющих мира вожделение, им же слезное потребися сетование, из смертных сети избавимся, и к пресному веселью придому. Покажи красоты Твоя благолепие, воздаяние подашь воздержание рабом Твоим, верно просящим Твое богатное заступление и велию милость. Священников похвало, Христовы ныне страсти нам подашь достигнуть и велию милость. Гряди, первозданная Троица лика, отпадшая горник, завистью человек убийцы, горькую сластью древа, древле вкушением,
все, все честное воистину древо предгрядет, к нему же притечь радостью благодати, ибо забейте к нему с верою. Ты наше воззвание, кресте всечестный, древо богоблаженное, сади небесный, его же плода причастившийся нетление у лучиху, Эдема первого приемшая известно и велию милость. Слава Отцу и Сына и Святого Духу. Христе Боже наш, вольное распятие, в общее воскресение рода человеческого восприемы, и тростью креста, обогрением червленным, своя перстия кровавивы, оставительный нам царский подписать и человеколюбствовый, не презри на ответствующих и паки от Тебе расстояния, но щедрый и недолготерпеливый в отстоянии люди Твоя, и восстань, и побори борющие яко всесилен. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.
Святого, сохранить все нам. Благословенись, Господи Божий, Отец наш, и хвально и прославлено имя Твое во веки. Аминь. Будь, Господи, милость Твоя для нас, я уже уповаю на Тебя. Благословенись, Господи, научи меня оправданием Твоим. Благословенись, Владыка, выразуй меня оправданием Твоим. Благословенись, Святый, просите меня оправданием Твоим. Господи, милость Твоя во веки, руку Твою не брези. Тебе подобает хвала, Тебе подобает пение, Тебе слава подобает Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Oh,
миром неколесе столчено и спасение Твое, еже и все готово прежде всех людей, свят воскресенье языками слова людей Твоих Израиля, святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, привели нас, святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, привели нас, святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, привели нас, слава Отцу и Сыну и Святому Духу имени и присты во веки веков имени, Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыка, брать себе заблудение наше, святый посети истинные мыши наши, имени Твоего ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сыну и Святому Духу имени и присты во веки веков имени, Отче наш, иже и Сын на небесе, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небесе и на земле. Хлеб наш насущный дашь нам несть, и остави нам долги наши, яко же мы оставим должникам нашим, и не веди нас в свои искушения, но избави нас от лукавого. Oh,
Благослови, Господи, все нас.
терпением Твоим пленивый смерть, и истлевшего человека живоносный восстанием Твоим воскресивый Христе Божьим, яко человеку любит, слава Тебе! Слепое число себе посвящает.
чреслевый и претерпевый крест плотский, спаси меня воскресением Твоим, Христе Божий, яко человеку любит. Thank you.
якуда утвердившись в условии всех и победивший, мне да судить их, все будут беззаконие, зачатие смеху грех людьми маленькое, все будут истину возлюбил неси, безвестные и тайные премудрости, моя я бил неси, окропишь мне и соком и учишься, умыешь мне и паче слева уберешься. Слух моему даси радость и веселье, возрадуются кости смиренные, отврати лице твое от греху и все беззаконие моя учисти. Сердце чисто, судишь мне Божий, дух правдуми в утробе моей, не отвержи меня от лица твоего и духа твоего святаго не отыми от меня. Воздашь мне радость спасения твоего и духа владычни утверди меня. Научу беззаконные путем твоим и нечестивее тебе обратятся. Избави меня от кровей Божий, Божий, спасение моего. Возрадуется язык мой, правде твоей. Господи, усни мои утвердишни, уста моя возвестя в Богу твою. Яко аж тебе восхудены си жертвы даны Богу, все сожжения не благоволящи. Жертва Богу дух сокрушен, сердце сокрушенно и смиренно Бог не уничижи. Ублажи, Господи, благоволением Твоим Сионом, и да сузиждутся с неба Иерусалимские, тогда благоволящи жертву правды и возмущения и всесужигаемые, тогда возложат на алтарь Твои герцы.
Слава Господи Христу Твоему честному, поклонение день честного Христа, приидите к сему все. Восстание во Христово зарей света сияет, предлагает ныне, того благозаим душевно радующийся. Слава Господи Христу Твоему честному, явися великий Господин Кресте, покажи ми зрак божественной красоты Твоя ныне, достойно поклонника хвалы Твоя. Ибо яко удушевлено Тебе, и возглашаю, и облобызаю Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Иисуса никак же, ведущий мужеско Дева, бессеменно рождающий младенца, чисто носящий рождение мира Творца Христа Бога, того моли умертви всяческая. Боже, крест Твой ныне облобызающим, умного Амалика побеждаем, Владыко Христе, им же и спасаемся. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков, во веки веков. Аминь. Купи небо и сей Твое образно, таинство древне чистое обиде, яко же полуводное пламя любит божества Твою, утробу не похвали. Святой,
Господи, усвятися, не бывают исцеления болящим в грехе, им же Тебе припадает, помилуй нас. Предсретение творимся святые страсти Твои я, уже во спасении мира соделаюсь и спаси яко всесилен. Слава Господи Христу Твоему честному, не сбывает радость на небесе и на земле, яко Христову знамение миру является крест блаженный, сейбо предложен бы, источает кланяющимся ему радость пресну текущую. Слава Господи Христу Твоему честному, приступим очищение воздержанием Те, преоблагодающие во хваление древо всесвятое, на нем же Христос распинаем, спаси мир, яко благоутробе. Слава Господи Христу Твоему честному, ликуют веселье ангельские чини, дне с креста Твоего поклонения, тем бы не служил, если бесовские полки, спаси Христе человечеству. Yeah.
Господи, кресту Твоему честному, исполняется песнописательный глас, Сева поклоняемся при чистых ног Твоих подножия всесильне, кресту Твоему честному, тривожделенному древу. Слава Господи, кресту Твоему честному, исполняется, еже виде древо в Твой хлеб блуженное, в пророцей хрейдате, крест Твой щедрый углубызающим, воспеваем Твоя узы и погребение, купи еже и гвоздия. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и пристали во веки веков, аминь. Чудес великое чудо в Тебе, явися, нескверная Агнеца, в землю шагов мира грех Агнеца родила еси, Его же моли принежно упоющих Тя. Твой крест всещедрый тому поклоняющийся освяти,
Едини благословенный Отце Божие препрославленный. Слава Господи Христу Твоему честному, едини милостиве и благоутробне, просвети, усвети, едини спаси Иисусе, поклоняющиеся верно Твоему Христу и божественным страданиям, едини благословенный Отце Божий препрославленный. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Всех пророк, многоименитая Ты есть, и проповедание, врата Божия, ручка золотая, земля святая, явилась си, Дева Бога Небесная, росшая плотью Иисуса Христа, Отца Бога и препрославленно. Слава Господи Христу Твоему честному, в сей день благоухают мира божественные мироположницы, живомирственное древо крест Христов, обоняем его богодухновенное в уни, тому поклоняющиеся верно во веки. Благословим Отца и Сына и Святого Духа Господа имени и присвоим во веки веков. Аминь. Едино от Матери явилась и сидя на Бога Небесном Мария, без мужа родивший Христа спас, от чистоты знамения сохранивший, Тебе мы блажаем верни во веки. Yeah.
Христа Бога нашего.
Симон Петр и другие тайны Христов, Его же любляши, те часто же обою бретоста плащаницы единой внутрь лежащим, и главные же без суда, кроме их, тем же паки умолчастьем, дом, где же Христа видеста. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, крест Христов честный, ныне есть предложенный, видевши поклонимся, и верно взвеселимся, благозающей любовью, на сем более распевшегося просящий Господа, сподобите всех нас и кресту честному поклонитесь, и достигнуте воскресения неосужденно. Чистая, пречистие длани от нас простре, пригвоздивайся, Сын Твой, ныне благочестно поклоняющимся, дашь нам мир и мира, спасительная, всечестные страсти претворите, и светлое, и мир радостное, кото именитое, пас, Господа именитое, пасце, поклонитеся и светоносному дню. Вреда супротивных соблюди неврежденной, благочестно поклоняющиеся Тебе. Хвалите Его, Типане, лица, хвалите Его, Вострона, Кирдане. Приступивши, почерпите неистощаемых вод, креста благодати проливаемых, все приближащие видящие древо святое, дарование источник, напоенное кровью и водой владыки всех, на том воле вознесшегося и земные воздвигшего. Хвалите Его, кивали Его, прекрасно, хвалите Его, кивали Его, сердца не вся, пейте, пойдет, отвалит Господу. Церкви утверждение царей держава, монашествующих похвала и спасение, ты еси крест и все честни, тем же поклоняющийся Тебе, и сердцем и душею просвещаемся днес, божественную благодатью на Тебе пригвоздившегося, и державу льстивого разорившего, и клятву потребшего. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Высокомудрого разума злых фарисеев, всех Господь притчей обижать и сего научи, и невысокомудрствовать, и паче, еже подобает мудрствовать, и всех наказал. Прописание и образ сам их, даже до распятия и смерти, сам себе изъяв, благодарящего вас, мытаре Морце,
пострадавый за ними страсти, прибывай, Боже, от страстей нас избави и спаси души наши. Тебе на пыльни.
Yeah.
Господи,
чистую Матерь, яку имела и Сына Святых Твоих, убятия Сына всех Богом, того моли и спаснися душам нашим. Ступай моя на праве, пусть Си Твоему, и да не обладает мною всякое беззаконие, и избави меня от клеветы человеческие, и сохраню заповеди Твоя. Лице Твое просвети на раба Твоего, и научи меня оправданием Твоим, да исполнится уста моя хваление Твоего, Господи, яко да воспою славу Твою, весь день великолепие Твое. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши. Владыку, прости беззаконие наше. Святый, посети и сили немощи наши. Имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже си на небесех, да святится имя Твое, да прийде Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днес, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим. И не введи нас в искушение, но избави нас от лукавого. Аминь. Не к тому пламенное оружие хранит братья демских, на те его найди преславный Иисус, древо крестное, смертную жалу и ядово победа прогнасим. Предстал бы си, спаси мой, в пьясущем владе, в нигде пак и в рай. Господи, милый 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 Господи, помилуй. Господи, милый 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 Господи, помилуй. Господи, милый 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 Господи, помилуй. Господи, милый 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 Господи, помилуй. И же на всякое время и на всякий час на небеси и на земле поклоняемый и славимый Христе Божий, долготерпеливый, многомилостивый, многоблагоутробный, и же праведнее, любя и грешнее, милые, и же всязывай по спасению, обещание ради будущих благ. Сам Господи, прими наши в часы и молитвы, и исправи живот наш к заповедям Твоим. Души наши усвети телеса, очисти помышления и исправи, мысли очисти, избави нас от всякие скорби, злые болезни. Угради нас святыми Твоими ангелы, до ополчениями, соблюдаеми и наставляеми, достигнем соединения веры и фразу неприступная Твоя славы, яко благословение си во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения с Херафим, без исцеления Бога Слово Рощую, сущую Богородицу, тя величаю, именем Господним, Владыку благослови. Thank you.
встреча ему присутствовали и другие Василия Великого в 9 часов утра. Я вас не замечу, но хочу только быстро сказать. Празднуем мы завтра преподобный Венедикт, Нусийский, один из великих западных учителей. Монашество пришло на Запад с святителем Афанасием Великим, который стал Антония Великого и познакомил Запад с монашеством, так как приблизались на Востоке. Но восточное монашество для западного человека было трудным. И преподобный Бенедикт изменил устав. Молитва, постоянство и умеренность. И на Западе называется «Бенедикт-Гру». Был еще на Западе в 11 веке Бенедикт, который еще немножко изменил. Но главным образом западное монашество следует уставу преподобного Бенедикта. И Монтакассийский монастырь около Рима, там было несколько тысяч монахов. И американцы этот монастырь разбомбили во время Второй мировой войны. И вот католики отстроили, уже, конечно, не то, что было от 7 века. Это преподобный Бенедикт Нурсийский. А сестра его тоже преподобная, и у нее очень интересное имя. Схоластика. Преподобная Схоластика. Если кто в Риме будет, надо Монтакассийский.